Она пришла совсем маленькой девочкой, гадким утенком. И вдруг она стала женственной и уверенной в себе. Она раскрывается, она открывает свою душу. кажется, что она даже повзрослела за это время. Ольга Мельник, добывающая сотки любови от Украины, это слава. Она даже не сразу поняла, что она прошла. Она не услышала, что она победила. Это какой-то шок просто был реально в глазах. Но очень приятно. Такое блаженство в душе. Ты выходишь, и на тебя толпа. Думаешь, о боже мой, неужели они хотят от меня автограф? Это ощущение, наверное, на всю жизнь. Я бы своим детям рассказывать. Меня изменил проект в том, что я стала морально сильнее. Потому что в школьные годы на меня не верили, ну, не воспринимали, я была какая-то другая. Я надеюсь, что сейчас они как-то изменили свое мнение вообще кардинально про меня. Она многого добилась, она большая умница. Я очень горжусь своей сестрой, она у меня очень крутая и очень... Ну, лучше всех. Как я могу сказать по-другому? Это ж моя сестра. Здравствуйте. Привет, финалистка. А, теперь нам нужно в финале выступить более чем достойно. Еще больше, еще лучше, еще чище, еще душевнее. Да. И ты одна девочка. Да. Ты понимаешь, что ты одна Там девочка? начинаешь... Понимаешь? Все, первые два куплета не случились. В третий вошла, и все, ты как в транс входишь. Надо найти силы, надо последний этот удар нанести, мощный музыкальный удар. Мне бы хотелось, чтобы голос страны был женским. Pokochala, kohala Tu ya do po my Це тобі. Знаєш, можна страждати, якщо страждання має таку інтерпретацію. Браво! Святославе. Навіть не даю зараз слово дівчатам-тренерам, бо потрібно опанувати емоції. Тому чекаємо коментарів від тебе. Дуже красиве проникле виконання. Я не маю жодних зауважень. Прекрасно. Дякую. -дякую. Сережа, я зараз дивлюсь на Олечку, у неї бронят слезы в очах. Ты тоже мало не плакал. Чего тебе так плакалось? Ведь счастье, чем, возможно, какой-то розпач закрасил твое сердце? Я просто хочу, чтобы Олечка не расстраивалась. Ты, главное, не сильно ударилась, ты мне скажи. Потому что, на самом деле, в этот момент у меня просто заболело сердце, перехватило дыхание, потому что я переживал, чтобы что главное, чтобы ты не ушиблась. Неважно, что? это все неважно. Потому что ты донесла смысл ты прекрасно пела, я тебя поздравляю эти тебя... не расстраивайся, умоляю ты настоящая артистка ты, про... ты встала и продолжила петь и ничего не помешало нам, зрителям воспринять эту песню, этот номер огромное спасибо, ты молодец, браво тебе за то, что ты настоящая артистка не растерялась, встала и продолжила петь умница я тобой очень горжусь Спасибо, руководитель Сергея Лазарева Ольга Мельник Тренер хоче переконатися, чи все добре із Олечкою. Я... Боже мій, я прошу зараз режисерів показати цю ручку. Вона вся в крові. Все. Вона впала, але все. продовжувала співати. Друзі, це був виклик долею і вона його поборола. Надо просто врачей, позвали, ладно? Друзі, Україна, жінка, це ж берегиня домашнього вогнища. Ми просимо зараз квіти дати. Ой, хороші. Жінка-берегиня домашнього вогнища. І аби у нашій хаті в голосі країни було щастя, давайте Олю залишимо. Нам вона дуже потрібна. Насилайте смс цифру 09 на номер 9969. А також телефонуйте за номером 0900102809. 02 809. Вона. варта того, щоб назватися переможцем голосу. Оль, дякую тобі. Ми просимо у лікарів допомогти Олі. Дякую.